Хорошая девочка с книжкой мечтает у окна. Сидит не сутулясь, эмоции прячет в кокон. Смеется в полтона, не злится, не режет слух матом. Не ищет виновных, но вечно во всем виновата. Неважно, ей 5 или 30, привязана к маме. Любому довериться, даже последней дряни. Даваться в сомнение постыдно, всех слушать полезно. Хорошая девочка ходит босая по лезвию, читает все сноски, инструкции мелким шрифтом, ей шаг против правил по телу глубоким рифтом. Гадает, кем станет, к себе не прислушавшись прежде, и молит всенощно чужие исполнить надежды. Хорошую девочку ранят косые взгляды, ей мед похвала, одобрение дороже награды. Кусая кутикулы, ищет ответ на вопросы. Полезное? Нужное? Нравится опытным взрослым? А что, если вдруг ненароком кого огорчило? Хорошая девочка, знай, в тебе тоже есть сила. Та, что сокрыта внутри под засохшими ранами. В мелкую крошку истерта детскими травмами. Скована страхами, сжата стремлением ложным быть самой лучшей, быть больше, чем просто хорошей. Грей ее сердцем, пои, если хочешь, слезами. Лишнее сбрось, что когда-то тебе навязали. Выкорми, вырасти то, что у корня не сломлено. Силу свободно дышать, грудью светом наполненной.